Наверняка вы замечали такое, что некоторые люди заходят в какое-то помещение, в какую-то комнату, и сразу происходят чудеса. Атмосфера меняется, и при этом они ничего не говорят. Они не шутят, они не пытаются понравиться, но к ним относятся по-другому. Их слушают, их не прибивают. Их мнение имеет большой вес. Я долго разбирался, в чем секрет, потому что раньше я был полной противоположностью. Я всегда вдавался в споры, перебивали. Иногда меня замечали, не слушали, приходилось повышать голос. И это было очень неприятное чувство, быть рядом с людьми, ощущать компанию, что как будто тебя нету. И потом произошло чудо. Я долго изучал эту ситуацию, как мне поступить. И самое удивительное, я когда это изучил, что мне сделать, как мне поступить по-другому. И сделал все совершенно противоположное. И это сработало. И в этом видео я хочу поделиться с тобой 5 секретами. И они необычные. Это не как изменить свой характер, как поменять свое окружение, ни статус, ни круг общения. И как ни странно, я стал говорить меньше, а уважения было больше. И сегодня мы разберем этих 5 вещей, от самых простых до самых мощных, до самых сильных. Вы можете использовать их уже сегодня, но сначала вы должны понять самую главную вещь. Уважение – это не громкий голос. Здесь мы будем рассматривать совсем другие инструменты. Не про твою громкость, не про твою медийность, не про твой статус, не про доминирование. Потому что настоящее уважение люди считывают, даже не понимая, почему. И первое, в любой ситуации всегда стой так, будто ты имеешь право здесь быть. Ты главный, ты здесь король. Посмотри на большинство людей. Опущенные плечи, сутулая спина, голова опущена, будто они извиняются за свое существование. А теперь обрати внимание на тех людей, которых уважают. Ровная спина, плечи чуть выше, голова не опущена. Не напряженно, не показательно, просто спокойно, уверенно. Потому что тело говорит больше, чем слова. Подсознательно мы считываем других это сигнал. Этот человек уверен, с ним считаются. Попробуйте прямо сейчас, выпрямитесь, чуть отведите плечи назад и сделаем медленный вдох. Вот так начинается уважение, которое влияет не только на людей, но и на тебя, и на твое состояние. Положение нашего тела и наши мысли находятся в тандеме. То есть, если даже мы, будучи в плохом настроении, выпрямимся, расправим плечи, поднимем голову, нам будет очень трудно испытать состояние неуверенности. И совершенно противоположно, когда у нас опущена голова, мы сутулимся, нам очень трудно будет испытать состояние лидерства. И второе. Уважаемые люди никогда не суетятся. Они двигаются медленно, они ходят медленно, двигаются так, как будто у них есть время. А нервные люди торопятся, они спешат, суетятся. Обратите внимание, как ведут себя львы. Вальяжно, уверенно, медленно и красиво, грациозные движения. И как ведет себя добыча, суетливо, как ведут себя косули. Дергаются, суетливые движения, нервный взгляд. И тут все просто. Ты замедляешься, выглядишь уверенно, выглядишь спокойно. Ты уверенно, и тебя уважают. И поэтому начни с малого. Иди чуть медленнее, говори спокойно, с паузами. Не спеши заполнять тишину. В мире, где торопятся и спешат, уверенный человек становится самым заметным. И третье, используйте зрительный контакт. Большинство людей избегает взгляда, смотрит в бок или в сторону, или в телефон. И это большая ошибка, когда ты смотришь человеку в глаза, ты говоришь без слов. Я здесь, я уверен, я не боюсь. Но не нужно, конечно, пялиться. Схема простая. Этот прием применяют спецслужбы. Смотрит в середину между глазами. И создается впечатление, что человек при этом проникает вниманием в глубину. Я попробовал на человеке, который меня не ощущал. Те же слова, те же действия, но взгляд меняет все. И эффекты почувствуете быстро. 4-й совет. Чувствуйте так, как будто это важно.
Если не получается, притворись. Слушай по-настоящему. Большинство людей не слушаются, они просто ждут своей очереди заговорить. Харизматичные люди, они наоборот, они внимательны, они задают вопросы. Когда человек видит, что его слушают, он начинает чувствовать себя важным. А кто считает человека важным, всегда внушает уважение в ответ. И вот попробуй в следующем разговоре такую тактику. Не думай, что ответить, а просто пойми собеседника. Можно кивать головой, знак то, что ты на одной волне. Пятый прием, самый сильный, который отличает обычных людей от тех людей, которые уважают все. Я вспомнил сразу одну интересную историю в школу. Совет, который я порекомендовал одному учителю русского языка, который класс очень плохо слушал. Каждый раз, когда он объяснял предмет, он это делал громко. И ученики класса, некоторые его плохо слушали, они начинали иногда общаться между собой. И вот этот шум постоянно подымался. Казалось, что это пчелиный улей, а не класс. Учитель при этом, пытаясь яснее объяснить, начинал получать голос. Иногда он орал, иногда он рассказывал громко свой предмет. Даже как-то у него возникла идея: попросите у меня громкий микрофон с колонкой, чтобы громко преподавать в своем классе. И тогда у меня возникла мысль: а что если нам попробовать один эксперимент? Вместо того, чтобы повышать голос, он будет, наоборот, его понижать. Я тогда присутствовал в классе в качестве из родительского комитета и наблюдал за всей этой ситуацией. И, как всегда, началось урок, учитель громко рассказывает, и потом начинает говорить тихо. После этого совсем замолкает. И что происходит после того, как учитель замолкает? Итак, внимательно слушайте. Класс начинает тоже замолкать. И вот эта вот тишина, этот шум, который он пытался прибить, он меняется. И такое ощущение, что-то вот произошло среди этого шума. Класс начинает замолкать. Учитель молчит и просто смотрит прямо в класс. Все начинают ощущать, что здесь что-то происходит не так. Так не должно быть. Складывается такое впечатление, что учитель не просто стал говорить, вот что-то кто-то выключателем, что-то прям щелкнуло, что-то поменялось в этом классе. И нарушило, наоборот, всю эту тишину. Молчание нарушило тишину. Мы еще так это назвали, этот метод. И это сработало. Вот такой интересный способ. Поэтому этот прием отличает обычных людей от тех, которые уважают все. Когда все спорят, когда все шумят, молчи. Когда все жалуются, молчи. Когда все пытаются доказать, молчи. Пускай все другие выговорятся в этом шуме, и только потом говори ты, коротко, спокойно и по делу. В шуме тебя никто не будет воспринимать, ты не слышен, а тишина делает твои слова весомыми. И правда в том, что дело не только в этих 5 вещах. Уважение прежде всего начинается с уважения к себе. Когда ты делаешь красивую осанку, ты уважаешь свое тело. Когда ты замедляешься, ты уважаешь свое время. Когда ты смотришь в глаза, ты уважаешь свою ценность. Когда ты слушаешь, ты уважаешь других. Когда ты молчишь, ты уважаешь свои слова. И это невозможно поделать. Люди чувствуют это сразу. Поэтому достаточно это сделать всего раз, чтобы люди уважали тебя мгновенно. Подписывайтесь на мой канал. Здесь много про харизму и уважения. С вами был Роман Нагорянский. Встретимся в следующем видео.